Почему вопросы убивают момент готовности? Когда ты спрашиваешь разрешение, она закрывается. Вопрос сразу активирует ее страх показаться доступной. 7 способов начать интим без слов, которые говорят напрямую ее телу, обходя сознательный контроль. Это не просьбы, это действия, которые ее тело не может проигнорировать, даже если разум пытается сопротивляться. Потому что когда ты произносишь слова, ты даешь ее страху время сказать «нет». Даже если тело уже готово сказать «да», социальный мозг запрограммирован отказывать, чтобы не казаться легкомысленной. Действия же общаются с телом напрямую, и тело отвечает честно. И когда ты спрашиваешь словами после того, как ее тело уже дало ответ, ты проявляешь неуважение. Ты убиваешь момент, который был готов произойти. 7 конкретных способов получить согласие через реакцию тела, а не через разум. Я психолог и знаю, слова дают страху время вмешаться. Тело же отвечает честно и без фильтров. Канал «Тайна эмоций», язык тела, который слова могут разрушить. Способ одного кажется невинным прикосновением. Но когда ты касаешься внутренней стороны запястья, ее пульс выдает правду, которую губы скрывают. Большинство мужчин думает, что прикосновение к запястью — это просто держать за руку. Ничего особенного. Но на самом деле это полная противоположность правды. Когда ты прикасаешься к внутренней стороне запястья, к самой честной части тела, где сердце не может лгать, ты получаешь первый из 7 способов. И это работает, потому что полностью обходит слова. Внутренняя сторона запястья — интимная зона, которую люди редко позволяют трогать случайным. Когда ты касаешься ее там, ты уже пересекаешь границу от дружеского к сексуальному, и ее тело это мгновенно чувствует. Пульс учащается под твоими пальцами. Не потому, что она решила, а потому что тело реагирует на интимность прикосновения. Когда держишь запястье легко, большим пальцем на пульсе, ты ощущаешь ее реакцию в реальном времени. Пульс учащается, тело согласилось. Пульс остается спокойным, момент еще не готов. Это невербальный разговор. Ты касаешься, ее тело отвечает. Слова не нужны. Я работала с женщинами, и они признавались. Когда мужчина касается моего внутреннего запястья, я ощущаю, что он уже внутри моих границ. Это не просто рука, это интимное прикосновение. Место. И если я не отстраняюсь, я уже. Она согласилась на большее. Первый способ — легкое прикосновение к запястью. Через реакцию пульса тела выдает молчаливое «да» или «нет». Это невербальный тест согласия. Второй способ работает одновременно. Рука на пояснице с мягким направляющим давлением. Важно не просто положить руку, а именно слегка направлять движение. Многие мужчины боятся этого, думая, если я направляю ее, это будет навязчиво. На самом деле женское тело запрограммировано реагировать на направление. Если оно следует, это молчаливое согласие. Если сопротивляется, момент еще не готов. Рука на пояснице с легким давлением — древний сигнал. Я веду. Следуй за мной. И когда тело подчиняется направлению, согласие уже получено без единого слова. Подумай, спросить «пойдем» дает время сомнению и страху сказать «нет». Знаю. Направить рукой на пояснице и... Начинаешь движение, ее тело либо идет с тобой, либо останавливается. Ответ мгновенный и честный. Эти 2 приема, прикосновение к запястью и рука на пояснице, создают невербальный диалог согласия. Ты касаешься интимной зоны, пульс учащается. Музыка, ты направляешь движение, тело следует. 2 «да» без слов. Следующие 2 способа уже не проверка, а создание близости, которая почти исключает отказ. Третий способ пугает многих мужчин, потому что кажется слишком смелым. Ты притягиваешь ее к себе. Без объяснений, без вопросов. Решительное движение,
рука на талии или музыка за спиной, и она ближе к твоему телу, в твое пространство. Большинство думает, это слишком агрессивно. А если она не хочет? Но психологическая правда такова. Близость — это не просто результат слов согласия. Близость создает согласие. Когда ты притягиваешь ее к себе решительно, не грубо, а уверенно, ее тело отвечает раньше, чем разум успевает возразить. Мышцы либо напрягаются в сопротивлении, либо расслабляются в принятии. Мгновенный ответ, без времени на размышление. Если она не сопротивляется, если тело расслабилось в твоих руках и прижалось ближе, согласие уже произошло. Без единого слова ее тело сказала «да», через отсутствие отказа. Понимаешь разницу? Спросить можно обнять. Дает ее разуму время включить социальные фильтры. Что он подумает, если я соглашусь? Не покажусь ли я слишком доступной? Страх осуждения срабатывает мгновенно, и она может сказать «не сейчас», даже если тело хочет. Но когда ты просто действуешь, не спрашивая, ее тело реагирует инстинктивно. Либо отстраняется, это настоящий отказ, либо принимает близость. Невербальное согласие, никаких социальных фильтров. Музыка — только честная реакция тела. Когда она прижимается, когда дыхание меняется от близости твоего тела, это «да». Громче любых слов, потому что тело не умеет лгать на уровне рефлексов. Четвертый способ идет сразу после третьего. Музыка, когда она уже близко, когда ее тело в твоих руках, аккуратно убираешь волосы с ее шеи. Медленно, осторожно, но решительно обнажаешь одну из самых уязвимых зон ее тела. Шея — интимная территория. Женщины не позволяют ее трогать случайным образом. Когда ты убираешь волосы, открывая шею, ты получаешь невербальный доступ к одной из самых интимных зон. Если она позволяет это, не останавливает твою руку и не отстраняется, она дает молчаливое разрешение на большее. Это древний сигнал. В животном мире обнаженная шея — признак доверия и подчинения. Когда женщина позволяет тебе убрать волосы и открыть эту зону, ее тело говорит: «Я доверяю тебе доступ к уязвимым частям». Большинство мужчин недооценивают силу этого жеста. Они думают: «Я просто убрал волосы». Но для ее подсознания это гораздо больше. Ты взял контроль над телом в интимной зоне, и она позволила. Третий и четвертый способы работают вместе. Музыка — ты притянул ее к себе, тело не сопротивлялось. Ты убрал волосы с шеи, она не остановила. Два невербальных «да» подряд. Без слов, только действия и реакции тел. Но пятый и шестой способ выводит на новый уровень, потому что работает с дыханием. Пятый и шестой методы — дыхание и поцелуи не в губы — воздействуют на тело на уровне физиологии, на котором женщина не может сознательно контролировать реакцию. Ты дышишь на ее шею, не целуешь, не касаешься губами, просто близко подходишь и направляешь дыхание. Теплое дыхание на открытой коже шеи активирует миллионы нервных окончаний, которые напрямую музыка связаны с возбуждением. Большинство мужчин пропускают этот шаг, думая: зачем просто дышать? Нужно сразу целовать. Это ошибка. Дыхание на коже создает предвкушение. Ее тело чувствует близость, температуру твоего дыхания, ожидает прикосновения губ, но его нет. Это ожидание усиливает возбуждение гораздо сильнее, чем сам поцелуй. Когда твое дыхание касается ее шеи, по коже пробегают мурашки. Не потому. Если ты видишь мурашки, если замечаешь, как она слегка наклоняет голову, открывая шею больше, это невербальные сигналы. Продолжай без слов, реагируй только на ее тело. Шестой способ усиливает пятый. После того, как дышал на шею, начинаешь целовать, но не в губы. Это критически важно. Сначала шея, плечо, ключица, за ухом, везде, кроме губ. Понимаешь психологию этого? Поцелуй в губы, кульминация, не начало. Большинство мужчин делают наоборот.
сразу целуют в губы, и момент проходит слишком быстро. Но когда целуешь везде, кроме губ, создаешь нестерпимое желание финального поцелуя. Ее тело получает прикосновение губ на шее, плече, ключице, и желание постепенно нарастает, музыка, возбуждение нарастает, но губы. Самая чувствительная зона остается нетронутой, и она начинает хотеть поцелуя в губы еще сильнее, чем если бы ты начал с него. Музыка, когда целуешь ее шею, и она наклоняет голову сильнее, открывая больше доступа, это невербальное согласие. Когда ее дыхание учащается от поцелуев на ключице, тело говорит «да», громче. Пятый и шестой способы, дыхание и поцелуи не в губы, создают физиологическое возбуждение, которое делает отказ почти невозможным, потому что тело уже вовлечено, уже отвечает, уже готово. Седьмой способ самый мощный, потому что он забирает последний контроль, который она пытается удержать, возможность притворяться, что это не происходит. Он простой, но психологически сильнейший. Способ 7. Взгляд, который не позволяет отрицать происходящее внешне, но работает самым мощным образом психологически. Смотришь ей в глаза и не отводишь взгляд. Во всем, что происходит, держи контакт глазами. Когда касаешься запястья, смотри в глаза. Когда притягиваешь ее ближе, удерживай взгляд. Когда целуешь шею, снова возвращайся к ее глазам. Большинство мужчин избегают зрительного контакта в интимные моменты, думая, что это слишком прямо, слишком интенсивно. Но именно поэтому это работает. Когда ты держишь ее взгляд, не отводя глаз, ты забираешь возможность притворяться, что ничего не происходит. Она не может закрыть глаза и уйти в свои ощущения, игнорируя реальность момента. Она вынуждена быть здесь, осознавать происходящее, видеть тебя, видеть, что происходит. Это делает все осознанным, невозможным отрицать. Музыка, когда она смотрит в твои глаза, зрачки расширены, дыхание сбито, и она не может отвести взгляд, даже если пытается. Это 7 способов последовательно невербальное согласие. Финальное невербальное согласие самое честное, потому что глаза не умеют лгать на этом уровне близости. Музыка. Вот как все 7 способов объединяются в одну последовательность. Касаешься запястья изнутри, пульс учащается. Кладешь руку на поясницу с легким давлением, тело следует. Притягиваешь ее к себе, она не сопротивляется. Музыка. Убираешь волосы с шеи, она позволяет. Дышишь на кожу, мурашки бегут по спине. Целуешь везде, кроме губ, дыхание сбивается. Держишь взгляд, она не может отвести глаза. 7 невербальных «да», 7 реакций тела, которые громче любых слов. После всего этого спрашивать разрешение словами – почти оскорбление, потому что ее тело уже ответило 7 раз. Слова в этот момент разрушают магию, активируя рациональный мозг, который начинает думать о социальных правилах. Хорошие девушки не соглашаются так. Страх осуждения может убить момент, который тело уже приняло. Когда все 7 способов применены, и ее тело ответило согласием на каждый шаг, это неизбежно. Не потому, что ты ее заставил, а потому, что ты говорил на языке, который ее тело понимает. И тело ответило честно. Ты не был грубым, когда не спрашивал. Ты был честен, используя язык, который ее тело понимает. 7 способов: касание запястья, рука на пояснице, притягивание, волосы с шеи, дыхание на коже, поцелуй не в губы, удержание взгляда — это не манипуляция. Это невербальный язык, на котором тело говорит о желании. Женщины не могут дать разрешение словами без страха выглядеть доступными. Их тело дает согласие через отсутствие сопротивления, через учащенный пульс, через невербальные реакции, которые честнее любых слов. Через расслабленные мышцы, через мурашки на коже, через взгляд, который не отводится. Когда все 7 сигналов совпали, ее тело сказало «да» громче любых слов. Твоя задача — читать этот язык, уважать его и не разрушать вопросами, которые пробуждают страх. Подпишись на тайные эмоции,
если хочешь научиться понимать язык тела, который честнее слов. Здесь мы учимся слышать то, что ее тело говорит, когда рот молчит.